Итак, смотрим дальше. Радиола Дружба. Включаем и послушаем, как работает этот интересный аппарат. Через некоторое время эта радиола уедет к счастливому обладателю этого раритета. Будет поставлена в избе читальни, я так думаю, и окультуривать народные массы. Ну, начнем с УКВ блока. Включаем УКВ. Сейчас радиола прогреется. И мы услышим признаки ее работы. УКВ блок это FM. Вот этим большим диском настройка на FM диапазон. Це буде весілля, то громко це буде прекрасно. Золотий він. Почуття прикрутина. Вивезе поранених просто з нуля. Там, де не пройде звичайний евак, Самарітан ФВ пройде і вивезе. А значить, врятує. Долучайтесь до збору. Посилань. Ну и так дальше. У нас в городе все 6 станций, 4 принимает хорошо. Внутри 2 так себе. Надо антенну э, менять положение. Так, дальше включаем диапазон КВ1. Ну... Президентом Украины, президентом Франции Манеаленом Макроном и премьер-министром Канады Джастином Трюдо. Затем состоится официальная приветственная церемония и общая сессия, во время которой... Папа президент... Ну, на всех вот этих диапазонах, КВ-2, КВ-3, средние волны, прием сейчас очень плохой, надо наружную антенну хорошую. Поэтому... Еще магнитная антенна, он поворачивается здесь. Ну, особо приема э, не наблюдается, поэтому... Вот слышен э, шум характерный, когда работает переменный конденсатор, э, который готов ловить станции, просто нечего ловить. Дальше включаем э, проигрыватель. Вот вторая кнопка слева, гр, громко. Говорите, проигрывайте. Когда я нажимаешь, отключается радіо, работает только усилитель низкой частоты. В радиолі дружба стоит двухтактный усилитель, очень мощный на двух выходных лампах с хорошим выходным трансформатором. Поэтому звук получается мощный и насыщенный. Значит, поднимаемся вверх после нажатия кнопки ГР. Поднимаемся вверх. Что мы вверху видим? Мы видим вверху переключатель справа. Переключатель. Вот когда переключатель переключить э, на вправо внешний вход, в этом положении сзади в шасси можно включить другой источник звука и слушать э, музыку, мелодии э, с внешнего источника. Когда переключить вправо? правого написано ЭПУ электропроигрывающее устройство тогда работает проигрыватель проигрыватель запускается путем поднятия вот этой э, тонарма вот этого вот когда его поднять начинается вращаться диск ставим на пластинку все краски вешние неся. Это такой певец Валерий Леонтьев, звезда советской эстрады в 70-х, 80-х годах. Потом эмигрировал в Америку. И солнцу Сегодня из него, ведь начало и конец есть у всего, Разлука приходит, пусть, но я вам, друзья, клянусь, Я вернусь, мой дворик, я к тебе вернусь. В следующем ролике покажу, как работает модуль. Пока спасибо.